Вітаю вас, мене звати Віталій Маргалик, і у мене для вас важливе повідомлення. Київводоканал неодноразово наголошував, згідно із законодавством для обліку та розрахунків потрібно використовувати лише повірені лічильники. Повіряти їх необхідно кожні 3-4 роки з дня встановлення приладу. Це як техогляд для автомобіля. Утім, не всі кияни дослухалися до наших порад. Відтак Київводоканал змушений вдатися до рішучих дій, до яких саме нам розповість директор роз. Рахункового департаменту Валерий Люлин. Действительно, более двух с половиной лет мы уже занимаемся деятельностью по поверке счетчиков безоплатно для киевлян и призываем в мягком режиме всех киевлян зарегистрироваться и провести поверку счетчиков. Но есть случаи, когда наши потребители вообще не реагируют на наши призывы, декларируют наличие счетчика, но никоим образом не сообщают нам не его характеристики, не приглашают контролера на пломбировку и не вызывают нас на поверку. Мы провели несколько тысяч предупреждений таких абонентов, и в этом месяце больше трех тысяч квартир потеряли признак прибора учета, и эти квартиры, квартиры были переведены на начисления по домовому прибору учета. Эти начисления будут значительно выше, чем начисления по квартирному прибору. Для того, чтобы вернуться обратно на Начисления по квартирному прибору необходимо провести поверку или же установить новый счетчик и зарегистрировать его в водоканале. Также введена новая практика. Все потребители, которые обращаются к нам по вопросам перерасчета, неправильных начислений и каких-то э, нюансов, связанных с заключением договора, э, вопросы будут рассматриваться только по, после подтверждения. Э, того, что счетчик в квартире поверен. Это может быть либо отметка в паспорте на вновь установленный прибор учета, либо справка о прохождении поверки, которую мы выдаем после проведения соответствующей операции. Ну і в принципі, я думаю, варто сказати нашим глядачам, що вони нічого не втрачають. Навпаки, якщо вони будуть переходити на загальні розрахунки, не маючи лічильника повірного, то вони фактично будуть сплачувати ще й за сусіда. А так вони можуть безкоштовно оформити цю заявку, так і платити лише за те, що вони споживають. Заявки можна оформити у нас на сайті водоканал Київ.UA і в режимі онлайн на сайті Метроском або і через кол-центр. Услуга производиться безоплатно. двумя способами. Либо бездемонтажным способом, либо путем демонтажа счетчика и поверки с соответствующим техобслуживанием его в сервисном центре Киева ДК. Услуги полностью безоплатные, на месте, никаким представителям, никому платить ничего не нужно. Вот же, поверяй лечильник, да плати лишь за Т, что споживаешь.